делать? Вот сам идешь куда тебе надо. Давай. Все закреплено. Дядька внизу стоит ловит. Мама с Вероникой тоже. Вероника шлепает. Я могу упасть? Нет. Ты пойдешь две штуки. Ты с двумя руками. Что ты будешь падать? Ты же вот сейчас оп-оп-оп-оп и все пройдешь. Давай. Нет, бери двумя руками. Вот так. Становись тобой. Теперь следующее надо, а потом бери цвета. Данилка, давай. Ты вот такой вот чувак. Потом мне через эти дрова. Ты сразу эту пройди. Там вообще будет плевать. Это со мной, это тоже одна такая. Одной. Одной и зависни. Становись правой, как будет удобно. Правой. Вот так, да. А теперь дальше становись. Оставь правую, почувствуй. Да. Становись.